Вообще-то да. А мы уже так не поедем, наверное, на обратном пути. Давай наоборот будем сидеть. Девочка вон там, мальчики здесь. По краям. Серега уснул! Серега! Везет, блин, людям! Тимур тоже спит, Егор засыпает. Что ты прячешься? Она завидует им. Завидует мамча. Осенние груди. Меня укачала. Мамочка! Нет, пока нет. Потом. Не страшно. Потом присоединюсь. Так, передача, как кажется. Это мы от веток. Лиза вообще спит. Веток нету сейчас. Она просто. Ветка сох! Ветка сок. Мы